И привет, привет, я, я краб, да, и он и показалось. Мы ну, на третьей карте. Что, я так подумал, что, ну на я вообще я не флюс не выхожу, ничего, кика там чуть-чуть играю, но мне, мне интересно на третьей, особенно с петуха, ну на данный момент, допустим, особенно. Ну все осталось, конечно же, чем два тижні, ну, як показывает игра по событиям. Ну, мы еще после этого, после этой кадочки. мы поважим. Сколько же там у нас остается дней? А пока я думаю, тебе наверное. Ладно, что там терять? В принципе, с петухом раником все окей. Ну, что именно ты Ничего себе. Чел, ты хороший. Еще нехорошо. Это по Цепь вот таким чиликом не скучала, понимаете? По таким чиликам. Тут киберкотлеты попадут где-то раз в 10 каточек. Ну, как на допустим. А на радки так вообще? Что-то еще киберкотлеты у нас пидут на радку с волом на ну типа полным рюкзаком. Так, и же сразу. наша задача сейчас просто вынести два лямчика. И все. Кстати, у нас скоро все как раз э, буде будет новая рубрика. Ну, скоро, это десь можно через, можно сказать, через месяц, там, что-то типа такого. Уже, ну, починается новая рубрика. Эм. Е -hm, вообще, короче, там я здесь около тижня. Ну, короче, нафармлю балик. Ну, потом был прекрасный момент, видео. И, допустим, я открываю золото мига оружие. Ну, премиум, премиум, премиум. Ну, вы поняли, короче. И что падаю, с ними я иду. Ну, если падает, что типа, как эм, там тихарь, там всякие снайперки. Ну, короче, вы поняли? То я открываю еще одну Если я проиграю, то я открываю заново. Ну, типа, Умер. Открываю кейс. Братан, ну что мы там забыли? Что мы там видим? А мы у нас были шестеркой. Ну ну все, бачите, он просто не понимал, где он. Ой, не где он, а он просто не понимал, где он. Петушочек потратил карту. И, кстати, с того самого петуха, это уже, ну, типа, особенно если снимать с нуля до фулшести, а вообще лишь дня. Особенно, как я там в начале сезона, ну, я же казался, ну, я... Короче, ну, что я на третьей карте буду играть, конечно же. И... Я так подумал, ну, буду играть с петухом. Ну, сразу типа... Не, ну сразу я куплю МКшку там. Ну, потом уже так. Да, это опять ботан. если вы такие странные, я уже привык, что у тут я есть на шоу. И да, это теперь видео нужно его на чаще. Все, допустим, нечестно, я трачу здесь около пивня на то, чтобы только на 5 затащить. А, как бы, это больше 10 каток. Если их как бы затащил бы я, как бы сами понимаете, что это было бы на 5 а каких-то миллионов или 3. А, ну, типа, набагато Больше Правильно? Правильно Так что? Бартан, ты не в ту сторону бежал эм, Спасибо так вот, что-то такое не домаш. О, на высших весах. Будешь что, собак бывать? Ну, что петухи не для твоих по собак, чтобы было кстати, допустим, если ты на радке, можно спокойно от собак избавиться, ну, допустим. Если за тобой собаки бежать, можно их убыть, если, допустим, ты с петухом. А тебе где там, где 5, там до 5, а ты там до 4, а ты там до 4. Кстати, у меня сейчас не прокачанный талант, правда, на МКшку. Ну, я думаю, ничего. Хотя в темноте почку, я тебя заметил. Сколько было, не скажу, кого. Ладно. реально, мне не за карту, мне вообще так нравится а с бы я так бы не скачал. Все, все время помогал. Oh Теперь реально в день можно выпускать, ну, да, сколько, допустим, если видео, вот часто, сейчас, то в день максимум, там максимум. Вот на по видео. А на к обычную. Вот на допустим, цель. Это...

так и канадальность максимум там или как другое оружие можно использовать в принципе первую карточку, да, за сколько за сегодня. Ну, будет хорошо. но в принципе, конец сезона. Того, я думаю, под последний севний сезон я буду чуть не фуша из золота ходить. Ну, типа, там то золотый, там броник, там все что Да, да, я понимаю, да что я потом Еще раз три таких интереснейших дня. Я все зелью, ну. 4 дня, я думаю, я... О, ну, 3, ну, угу. яка розумість. Я Думаю. подальше що мне якраз я буду уже играть там за особисть з двумя золотими МКшками. Ти що, коли мені, допустимо, випадає золота МКшка, це вообще. Просто... Я просто я не можу з неї играть, так що. Я приехал, что у нас золото. Это золотая мукашка. То типа, потом ей по, -по золотом будет слить. Ну и в тот же момент я может быть, не победил, но можно закрыть просто хоть ты фул 6 золота, хоть, хоть ты, и... ну, устали, хоть ты, допустим, ну, не знаю, в чем угодно. 6 хоть только 6, 6 ковров на типа. тебе. Да, за рты пока есть очень по Да, лоза у меня такой уже отвыкли. Такой яркостью можно сказать. сразу с видео выйдет, ну я завтра утром еще тоже ролики буду снимать, ну потом вон выйдет, это уже, как завтра у меня два видео выйдет, ну и так может иногда будет и три, ну это еще не знаю, ну то что я уже буду на третьей карте, разве тут тут каждая другая катка, ну я уверена, что типа, удачно ну, у меня, допустим. Каждая другая катка 100% удачная. Ну да, если утром, типа, ты не разыгранный, типа. Вообще хочешь положить в кроватку, то не понимаю. Ну, типа, что глаза заходит, закрываются там. И так далее. То, конечно, тут может быть может, побольше проигрышу. А так, уже какое-то вот время, хотя я заиграл, если так честно, ведь то я тоже мало заиграл за сегодня, Мне 20 раз больше заиграть. Ну, не знаю, конечно, настроение не будет Заразу. Так, 18 минута, и тут все, можешь бачить, спокойно подивиться, где выход. Да, в таком месте, правда, там, где рядом было, под обоз. Ладно. я тебя не понимаю. Ой, что все фиолки? ну эти ладно. И вот, не ну, слитка насыпан. Все уверены, что это кар... третий карта, что я так давно не играл. То я думаю, может даже двухлями не буду делать. Но в любом случае, да, вы знаете, я слушал. мне на эти видео почаще выходить. Не них будет рубрика уже. Я думаю, в подальшем, ну, какие у меня будут рубрики, там, чуть-чуть не углублю. допустим, там, за уже есть, что Ну ладно, то есть там уже подальше. подальшем это может Карте играть, но це будет уже прям в подальшем, прям коли я уже буду с командой. То, що мне самому стає уже, если честно, и иногда скучновато. Типа играть. И це на третьей карте. А Они, допустим, имеют кость там, команду я, допустим, три человека каких-то нормальных. Кстати, по поводу того, что шо, шоманы, допустим, будет еще там тоже выходит, я уверенный. Ну, я думаю, это проверка с сопроводом. там, допустим, что там за тысячу, за сто. Ну, вы поняли, наверное. Хорошо. Ну, типа там ну, сопроводы уже не точно я, я думаю не... я их не буду брать а шарина мало именно забавно да я понимаю что допустим если привезу все ютуберы делать ну Некоторые, допустим, нормально страхуются его на своих аккаунте. Ну я и так и так не, типа не надо. Я думаю, у ютуберов тоже буду. Что То есть, типа, воду куплю. Но это я не кажу, что это будет, допустим, завтра. Я не кажу, что это будет через месяц. Не кажу, что это будет через год. Я не знаю, когда это будет, но мне бы все очень хотелось сделать. Но, опять, я не знаю, как у меня это получится сделать. Так, босса оттуда а у нас забрали. Ну, ну, в принципе, буфик. Правильно, правильно. Ну, то, что если что, мы можем, я может, допустим, издалека просто. Хватит с ним бочками. Ты куда его забрал? Хотя, я вроде бы, ком... в течение четырех минут назад. перезаряжаемся. Через две минуты должен быть временный босс. Приятный типочек, реально совершенно надо было ему в такие тайминг попасть. Не пофиг, я хочу. Ой, Розовый так ну, сейчас надо будет его залутать. Можно, например, кстати, его с петуха забрать. Ё-моё, в него там четвертый. Це я понимаю, типочек. Складовщик. Сейчас пони надо было его спиду забрать. Вроде бы еще на радкую бежал, не? Сниму, нафиг. Вот так. Ну, еще одна вещичка забралась. А что я я хочу забрать? Ну, для стоимости просто. Все. И нормально влезаем. Хорошо. Ну что, можно на вывод? Ну что, последний остался? Я... Мне сейчас показалось, и там были пауки, да. Хайденс. Ну, хайденс. Сюда. Братан, куда мы не совмещаемся? Умный, я думаю. Первому куча, четвертому, другому. Еще и пушечку. А, все, бишь, намещается. Ага. Ну, вес вот так Так, что тут еще можно Такое убрать Скинуть что Не, не вот так Подожди То где выбрать боретесь? Пашка весы? Так, где патроны еще лежать? Да, шестнадцать патрон. Что делать? Я ж не могу тут прям сюда так вставать. О, ну, ложись, зараза, милка. Ничего, ну, сейчас щас всё сейчас с тобой. О, ёптый день. вообще не знаю, где это. Сюда. Нефиг выделывать, это перед колен. Клазм точнее не шли. короче. Вот так вот. Не, на ему подожди. Сейчас. Я секундочку, сейчас приду. Всем не делаем просто. Так ну что мы тут можем забрать? Так вот. Фиолочка. Ну, все, в принципе что ну, мне точно надо сейчас убрать, но Питер завершил, что будет лучше, допустим. Десять и простое. Двенадцать. Ну, Питер, ладно. Давай еще. Ну, ну. Тоже два шесть, если я стреляется ври... вместо, да? Просто три типа, вот так, вот, так вот, ну, короче. Я в шоке. как они так умудрились не поубывать друг друга все же но так интересно что в каждом там дуже, дуже много четвертого там ну самое интересное самое интересное, что разные, разные команды я так я здесь тут был и тоже цепочка да, тоже фиолка. Я надеюсь, если с ним тоже буду опять богато. Четвертого. Ладно, с вами тоже богато, но все равно. Так, вообще емисы. Ну, все, в принципе. ⁇ -мо ⁇ скика тут всего осталось. Все, конечно вообще Джишку залутал и там им четвертый четвертый пучка Такой было и сколько мы мы было эти шесть армии скажи то девять как я ну буквально можно назвать даже его стареньким видео я как я казал а, ну, ну це ладно ладно можно назвать я думаю або... ну то что меня реально удивило что що... третья почка третья не побывала особенно эти два ну типа он как минимум каждый по одному боссу забрал и один бежал правда с одной стороны а другой бежал с другой но типа ну вообще не хотели я знаю а Вот это уверенно как-то в бежал, мне кажется. Ну, в принципе, ладно, не буду ничего так задерживать вас там и так далее. Ну, а замов пора. Подписывайтесь, ставьте лайки. У меня будет каждый день уже 100% видео выходит. Ладно, ну не каждый день. Ну, вы поняли, короче, я думаю. И... Подписывайтесь, ставьте лайки. Да, слитки, слитки не насыпало. Жалко, но в принципе ничего страшного. И пока-пока.